Добрый день, слава Богу. Bonjour, bonjour. Аллилуйя. Alléluia. Да благословит и хранит нас всех Бог. Et que le Seigneur nous bénisse et qu'il nous protège. Амен. Amen. И мы будем начать наше служение. Et nous allons commencer notre culte aujourd'hui. Бог хороший, Dieu est bon и Он с нами. et il est avec nous. Он прекрасен, Il est merveilleux и Он с нами. et il est avec nous. Он святой, Il est saint, и Он с нами. il est avec nous. Он праведен, Et il est juste и Он с et нами. il est parmi nous. Он любящий, Il est celui qui aime, и Он с нами. il est parmi nous. Он прощающий, Il est celui qui pardonne и Он с нами. et il est parmi nous. Он милующий, Il est celui qui fait grâce, и Он с нами. il est parmi nous. Он Il освобождающий, est celui qui libère, и Он с нами. il est parmi nous. Он благословляющий, Il est celui qui bénit и Он с нами. et il est parmi nous. Он защищающий, Il est celui qui protège и Он с нами. et il est parmi nous. Он умножающий, Il est celui qui multiplie и Он с нами. et il est avec nous. Бог Dieu, во всех Его качествах dans toutes ses qualités, с нами. il est parmi nous. Аминь. Amen. Во всех качествах Его Он с нами. Dans toutes ses qualités, il est parmi nous. Аллилуйя. Alléluia. И мы будем призывать Его имя на Et это nous место. allons amener son nom. Будем благословлять Его имя. Nous allons bénir son Будем nom. возвеличивать Его в Его доме. Et nous allons l'élever dans son Аллилуйя, Господь Alléluia, Иисус. Seigneur Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Боже, возвеличиваем Тебя. Seigneur, nous t'élevons. Благодарим Тебя Nous te remercions за новый день. pour ce nouveau jour. Благодарим Тебя Nous te remercions за Твою силу. pour ta puissance. Благодарим Тебя Nous te remercions за Твою святость. pour ta sainteté. Благодарим Тебя Nous te remercions за чистоту. pour le fait que tu es un Dieu qui est. Благодарим Тебя, Nous Господь te Бог, remercions за любовь Твою, pour ton amour, за милосердие Твое. ton cœur qui est compréhensif. Благодарим Тебя Nous te remercions за все Твои de благословения, toutes tes bénédictions, за все Твои благодеяния, tout ce que tu as accompli. за de то, что merveilleux. Ты ведешь нас, Le fait que tu nous conduis, за то, что Ты учишь нас, le fait que tu nous Ты enseignes, благословляешь нас. tu nous bénis. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы превозносим Тебя сегодня. nous t'élevons Мы aujourd'hui. превозносим имя Твое. Nous élevons Мы ton nom. превозносим Тебя, Царь царей. Nous t'élevons Мы le bon превозносим Тебя, Бог богов. Dieu. Élevons le Dieu О, de Dieu. спасибо Тебе. Oh, merci. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci. Спасибо Тебе, Господь Merci, Бог. Seigneur Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Мы Seigneur. нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. И в это утро, Господь Et Бог, en ce matin, мы нуждаемся в Твоем nous прикосновении. avons besoin de ta Мы touche. нуждаемся в Твоем Nous прикосновении. avons besoin de ta touche. Мы нуждаемся в Твоем наполнении. Nous avons besoin que tu nous remplisses. Дух Святой, Esprit Saint, Дух Святой, Esprit Saint, Дух Святой, Esprit Saint. мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Дух Святой, Esprit Saint, Дух Святой, Esprit Saint, Дух Святой, Esprit Saint. мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin Мы de toi. нуждаемся в Тебе, Дух Святой. Nous avons besoin de toi. Драгоценный Дух Святой. Cher Esprit Saint, О, спасибо Тебе. merci à toi. Ты здесь. Tu es parmi nous. Наполняй наши сердца. Remplis nos cœurs. Наполняй нас. Remplis-nous. Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Esprit Saint. Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Esprit Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Esprit Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Esprit Наполняй нас, Дух Божий. Remplis-nous, Esprit Наполняй de Dieu. нас. Remplis-nous. О, Дух Святой, аллилуйя Esprit Saint, Тебе. Аллилуйя. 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 Дух Святой, мы нуждаемся в Esprit Тебе. Saint, nous avons О, besoin de мы toi. нуждаемся в Тебе, драгоценный. Nous avons besoin de toi, cher. Проговори в наши сердца. Parle dans nos cœurs. Проговори в сердце каждого из Parle нас. dans le cœur de tout un chacun d'entre nous. Напоминай нам то, что говорит Христос. Rappelle-nous ce que le Christ nous disait. Учи нас. Enseigne-nous. Учи нас. Enseigne-nous. Учи нас. Enseigne-nous. Оживляй слово для каждого из нас. Vivifie la parole dans chacun d'entre nous. Оживляй слово Божье для каждого из нас. Vivifie la parole de Dieu. Мы pour chacun. благодарим Тебя. Nous te remercions. Дух Святой, Esprit Saint, наполняй нас. remplis-nous.
каждое сердце. chaque cœur. Те, которые здесь, и те, которые онлайн, Господь Ceux Бог. qui sont parmi nous et ceux qui suivent en Или те, ligne. которые потом будут смотреть. Et ceux qui vont regarder plus tard. Господи, я прошу Тебя, Seigneur Dieu, je te чтобы demande Твое Слово, que ta parole она подкрепляла веру каждого. puisse fortifier la foi de Она tout un укрепляла chacun. веру каждого. Puisse fortifier la Чтобы foi de Твое tout un Слово, chacun. Господь Que Бог, ta parole, Seigneur она Dieu, формировала каждого. qu'elle puisse former chacun. Господи Божий, Seigneur Dieu, мы воздаем Тебе славу. nous te donnons Мы toute l'honneur. благодарим Тебя, Nous te что Ты с remercions нами. que tu es parmi Мы nous. благодарим Тебя, Nous te remercions что Ты с нами, Господь. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions. Ты с нами. Tu es parmi Мы nous. благословляем друг друга. Nous bénissons les Мы uns les autres. благословляем имя Nous Твое. bénissons ton Мы nom. благословляем наш город. Nous bénissons notre Мы ville. благословляем наши Nous семьи. bénissons nos Мы familles. благословляем наших Nous друзей. bénissons nos amis. Господь Бог, мы благословляем, Боже, жителей нашего города. Seigneur Dieu, nous bénissons la И мы population говорим de об notre их ville. спасении. Nous prions И мы pour молимся, leurs Господь Бог, Et nous prions, о Seigneur, спасении людей. Мы ходатайствуем, Господь Бог, о Et nous спасении prions каждого pour le- человека. Pour le salut de tout un chacun. Ибо Твое Слово, Господь, говорит, Et ta parole что déclare Ты желаешь, que tu Ты désires желаешь Tu désires спасение людей, le salut спасение des gens, каждого. le salut de И мы tout un ходатайствуем, chacun. Et nous prions и мы pour стоим cela. в проломе, Et nous и мы mettons стоим devant в la prière. проломе. Et nous nous mettons Мы не devant просто la prière. говорим о Nous проломе, ne parlons pas но seulement de мы cela. стоим в вере. Nous nous mettons Мы debout dans la стоим foi. в вере. Nous nous mettons Мы debout dans la стоим foi. в вере Nous nous mettons debout за dans la спасение foi. людей. Pour le salut des Господь Бог, Seigneur Dieu, спасибо Тебе. merci à Мы toi. верим в это. Nous croyons Мы en cela. верим в это. Nous croyons Я en cela. верю в это, Je Господь, crois en cela, что у Seigneur. Тебя Que toi, есть множество людей в этом tu as городе. une Что у multitude Тебя de personnes dans ce множество людей в этом городе. У Тебя множество людей в этом городе. О, Господь Бог, я верю и я провозглашаю это во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Merci à toi. благий Бог. Tu es Dieu bon. Спасибо Тебе. Nous te remercions. Дух Святой, мы нуждаемся в Тебе. Esprit Saint, nous avons besoin de toi. Веди нас в этом прославлении. Conduis-nous dans cette adoration. Веди нас. Conduis-nous. Мы провозглашаем Твое господство на этом Nous месте. déclarons ta seigneurie dans cet endroit. Спасибо Тебе. Merci à toi. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Благословляем Твое имя, Иисус. Ты с нами, Ты здесь сейчас. Ты сказал, позови, я услышу. Когда мы взываем Твое имя, Ты приходишь, Ты не оставляешь нас. И мы сейчас призываем Твое имя на это место. Мы призываем Твою свободу. Мы призываем Твою благодать. Твоя милость уже обновилась сегодня. Твоя милость также обновилась и вчера, и она обновится завтра. Твоя милость всегда обновляется над нами. Ты прощаешь нас, и Ты спас нас, Иисус. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За Тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за Тобой. Веди меня, мой Бог, Ты знаешь, быть хочу там, где Ты пребываешь. Я так люблю Тебя, я так люблю. Позови, я услышу. Позови, я пойду.
за тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце, ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь, ты зажег свой огонь. И я хочу, мой Бог, я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. You hold
everyone on earth. You hold the universe. You hold, you hold. Твоя вселенная и все на земле твое. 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 Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Веди меня, Бог. Веди меня, Бог. Я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Alléluia. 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 Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Сердце мое лишь тебя. Alléluia. Да, Иисус. Спасибо тебе. Жажду всегда. Merci, Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать Да, Иисус, буду благодарю тебя, Господь всегда Иисус. Oui, Jésus, nous te лишь remercions. за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Веди
Веди меня, Аллилуйя, веди меня, Бог, Бог, я Господь, следовать буду всегда, лишь за тобой. Alléluia. Ты завоевал сердце мое, лишь тебя я жажду всегда. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Нужен мне лишь Ты, Господь Бог. Il n'y a que toi en qui j'ai besoin. Лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты, нужен мне лишь ты, нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог, твоя Вселенная и все на земле твоя Вселенная и все на земле твоя Вселенная и все на земле твое, твоя вселенная и все на земле твою. Нужен мне лишь ты. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is
you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. All I need is you. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. All I need is you. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. All I need is you. All I need is you. All I need is you, Lord. It's you, Lord. All I need is you. All I need is you. It's you, Lord. Благодарим Тебя, Господь Иисус, Nous te remercions, Seigneur Jésus, за Твое присутствие среди de нас. ta présence parmi nous. Все, в чем мы нуждаемся, это Ты, Господь. Tout en quoi nous avons besoin, c'est toi, Seigneur. Твое присутствие. Ta présence. Твое присутствие, Ta Господь. présence, Seigneur. Нету ни лучше, нету ничего лучше. Il n'y a rien de meilleur. Нету ничего дороже, Il n'y a rien de plus valeureux чем que находиться в присутствии Твоем. se trouver dans ta présence. Мы благодарим Тебя, Господь Бог, Nous te remercions, Seigneur, что Ты привлекаешь нас, et que tu nous, Ты tu зовешь нас. nous appelles, Господи Боже, Seigneur. Ты зовешь нас любовью Своей. Tu nous appelles, tu nous attires au travers de ton amour. Ты Tu привлекаешь нас любовью Своей, nous Господь. attires au travers de ton amour, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. О, Бог наш. Oh, notre Dieu, Все, в чем мы нуждаемся. en quoi nous avons Все, в besoin. чем мы нуждаемся. Tout en quoi nous avons Господь besoin. Бог, все, в чем мы Seigneur нуждаемся. Dieu, en tout ce que nous avons besoin, Это Твое присутствие. ta présence. Это Твое присутствие, C'est ta Господь. présence, Это Seigneur. Твое присутствие. Ta présence, Господь Бог. Seigneur Dieu, Потому что в Твоем присутствии parce que dans ta présence, всякая гора, toute montagne Господь Боже, она понижается. s'aplanit. Всякая гора, Toute montagne, она понижается. elle s'aplanit. И всякая долина, Et toute colline она наполняется. se remplit. Всякие кривизны Et tous les moments всегда выправляются. deviennent droits. Господь Бог, Seigneur Dieu, в Твоем присутствии dans ta présence, вместо печали à la place приходит d'être радость. vient la joie. Вместо уныния À la place d'être malheureux приходит мир. vient la paix. Вместо поражения À la place d'être приходит победа. Вместо болезни à la place de la maladie, восстанавливается здоровье. rétablir Господь Бог, Seigneur Dieu, вместо à нищеты la place de la pauvreté, приходит изобилие. vient Господь, Seigneur в Dieu, Твоем присутствии dans ta présence происходит se passe обмен. l'échange. Обмен происходит. L'échange, Все, se что passe. человеческое, уходит Tout ce qui est de l'homme и part наполняется всем, что божественным. et se remplit de tout ce О, qui est Господь, спасибо Тебе. О, Сеньор, мы Тебя Нету места лучше, чем в Твоем Il n'y присутствии. a pas un meilleur endroit que dans Нету ta места présence. лучше, чем в Твоем Il n'y присутствии. a pas un meilleur endroit que Нету dans ta présence. лучшего места. Il n'y a pas un Нету meilleur лучшего места. Il n'y a pas un Нету meilleur endroit. лучшего места. Il n'y a pas Ты un meilleur нужен endroit. нам. All I avons need besoin is de you, my Lord. Nous avons besoin. All I need is you, my Nous avons Savior. besoin de My toi. Savior.
All I besoin de toi. need is Nous avons you. besoin de toi. Oh, Rebosindo Rikarabababababoroseya. Rindu Karabashitura Bababereseya. Oh, Господь, спасибо Тебе. Seigneur, nous te remercions. Мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Господи, Seigneur, на самом деле en réalité, Ты, Христос, tu es le Christ. именно в Тебе мы нуждаемся. En toi, nous avons besoin. Однажды Ты спросил у учеников, Un jour, tu as demandé à tes disciples, когда некоторые оставили, et quand certains ont laissé, некоторые оставили, certains sont partis. они ушли, Ils sont partis и Ты обратился к тем, которые остались, et tu as appelé ceux qui étaient restés. и Ты спросил у них, Tu lui as demandé, не хотели ли вы и вы уйти? ne voulez pas vous non plus partir comme les autres l'ont И fait. Петр сказал, Pierre a déclaré, куда мы пойдем? où irons-nous? Куда мы пойдем? Où irons-nous? В этом мире, где мы найдем такого, как Ты? Dans ce monde, où trouverons-nous un Где мы maître найдем comme toi? такую любовь? Où nous Где мы trouverons найдем un amour? такое Et принятие? où nous allons Где мы найдем такое Où понимание? est-ce que nous allons trouver Где мы cette compréhension? найдем? Où est-ce que nous allons trouver? Ты имеешь слова вечной жизни. Tu as les paroles de la vie Ты éternelle. имеешь глаголы, ты имеешь слова, которые приведут нас к вечности с Tu as les тобой. paroles, tu as le verbe qui va nous Куда amener à нам la vie пойти? éternelle. Où irons-nous? Куда нам пойти? Où irons-nous? Нам некуда пойти. Nous n'avons nulle part où aller. И Господь Бог сегодня, Et Seigneur Dieu, мы aujourd'hui, так же, как церковь Твоя, nous également comme ton église, как избранные Твои, comme ceux que toi, как tu as дети choisis, Твои. comme tes И enfants, мы также говорим Тебе, nous te disons également, куда нам où пойти? irons-nous? Все, что мы нуждаемся, это Tout Ты, ce dont nous Господь. avons besoin, c'est Все, toi. в чем мы нуждаемся, это вот Твое Tout ce dont присутствие. nous avons besoin, c'est ta présence. Господь Бог, Seigneur Dieu, куда нам пойти? où irons-nous? Куда пойти? Où irons-nous? О, ребусиндара баба бери. Индара баба сория кабаба бинара мосея. Меня, Бог, я следовать буду всегда, О, Господь. лишь за Тобой. Ты завоевал Да, Господь Бог. сердце мое. Ты завоевал мое сердце. Oui, Seigneur, tu as conquéri mon cœur. Жажду всегда. Ты завоевал мое сердце, Tu as Господь. conquéri mon cœur, Seigneur. Меня, Ты завоевал мое сердце, Господь. Tu as conquéri mon cœur, Seigneur. Ты завоевал мое сердце. лишь за Тобой. Я в плену у Твоей любви. Je suis esclave dans Ты ton amour. Я в плену у Твоей любви, Je Господь. suis esclave dans ton amour. Я в плену у Твоей любви, Je Господи. suis esclave dans ton amour, Seigneur. Ты завоевал. Tu as conquéri mon Ты cœur. завоевал. Tu as conquéri. Ты отвоевал меня от мира. Et tu m'as tiré du Ты monde. отвоевал от зла. Et tu m'as tiré Ты du mal. отвоевал от дьявола. Tu m'as tiré Ты du diable. отвоевал. Tu m'as tiré du Теперь, combat. Господь, Oui, Seigneur. я принадлежу Тебе. Maintenant, je t'appartiens. Господи, Seigneur, мы принадлежим Тебе. nous t'appartenons. Как дети мы принадлежим Тебе, Comme Господь. tes enfants, nous И t'appartenons. Ты завоевал наши сердца. Et toi, tu as conquéri nos cœurs. Веди нас. Conduis-nous. Мы будем следовать за Тобой. Nous allons marcher après toi. Веди меня, Да, Бог, Господь. Oui, Seigneur. я следовать буду всегда, лишь за Тобой. Аллилуйя, рабошинда, рабабабидебедея. Ты завоевал Рабабабабида, рабагабидебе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 дebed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 eb
жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда, лишь за тобой. Ты завоевал сердце мое,
лишь Тебя. Жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда, лишь за Тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь Тебя я жажду всегда. Веди меня, Бог, я следовать буду всегда, лишь за Тобой. Ты завоевал сердце мое, лишь Тебя я жажду всегда. Нужен мне лишь Ты. Seigneur, nous avons besoin de toi. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. All I need is You. All I need is You, Lord, is You, Lord. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Господь, мы благодарим Тебя, Seigneur, nous te remercions что Ты здесь с нами. que tu es parmi nous.
Благодарю за Твое прикосновение к каждому из нас здесь. Nous te remercions pour ta touche sur chacun d'entre nous ici présents. Благодарим за Твое прикосновение к тем, которые онлайн прямо сейчас с нами смотрят. Nous te remercions pour ta touche sur des amis qui nous regardent en ligne également. Господь, трудись в наших сердцах Духом Своим Святым. Seigneur, travaille dans nos cœurs au travers du Saint-Esprit. Спасибо, что Ты позволяешь нам вкушать от Твоего присутствия. Merci parce que tu nous permets de toucher de ta présence. Да, Господь, Oui, Seigneur, благодарим Тебя. nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Oh, Alléluia. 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 Бог благ. Alléluia. Dieu est bon. Бог хороший. Dieu est Бог merveilleux. прекрасен. Il est merveilleux. Аминь. Amen. Прославление большое, спасибо, пусть Бог вас благословит. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог вас Asseyez-vous s'il vous plaît, благословит. que le Seigneur vous bénisse. О, аллилуйя. Alléluia. О, Бог хороший, Dieu est bon. Бог прекрасен, Dieu est merveilleux. и Он с нами. Et il est parmi nous. Знаете, нету ничего лучшего, чем находиться в Его присутствии. Vous savez, il n'y a rien de meilleur que d'être de la présence de Dieu. И потому что присутствие Божье – это то место, где все преломляется. Vous savez, dans la présence de Dieu, c'est un endroit là où tout s'écroule. Где наше «я» перестает иметь значимость. Là où notre moi, il arrête d'avoir de la valeur. Где наша гордость, она просто, знаете, она рухнет. Et là où là où nous cessons, notre fierté s'écroule. Это то место, где мы осознаем намного больше, что на самом деле мир и все, что в мире, оно проходит. Et c'est cet endroit-là où nous reconnaissons que le monde et tout ce qui est dans le monde passera. Это то место, где наши сердца наполняются миром. Et c'est cet endroit-là où notre cœur est rempli de la paix. Ты находишь это время молитвы, Et tu trouves ce temps dans la prière. и Бог посещает тебя своим Святым Духом. Et Dieu te visite au travers de son Esprit Saint. И когда ты молишься, Et quand tu pries, знаете, tu sais, даже твои переживания, ты за что-то переживал, боялся и так далее, просто оно уходит. même tes sentiments que tu avais peur de quoi que ce soit, et tout cela part. Потому что ты находишься в присутствии того, кто все сотворил. Parce que tu te trouves dans la présence de celui qui a tout créé. У тебя фактически нет времени даже о себе думать, потому что ты хочешь насладиться, ты хочешь, вот, ты забываешь, что какие-то вещи есть, потому что ты хочешь насладиться этими мгновениями. Tu n'as même pas le temps de penser à toi parce que dans la présence de l'Éternel, tu veux en profiter de cette présence et de vivre cet temps merveilleux. Amen. Amen. Мы забываем о самих себя. Nous oublions de nous-mêmes. Ты хочешь, как бы, знаете, духовно созерцать, духовно наслаждаться, духовно, по максимуму брать то, что находится в этот момент. Et en ce temps, quand tu es dans la présence de Dieu, tu veux dans le côté spirituel prendre le maximum que tu peux prendre. Не потому что проблемы или какие-то нужды, они исчезают. C'est pas parce que les problèmes ou les besoins disparaissent. Но когда ты попадаешь в присутствие, Mais quand tu es dans la présence, Бог поднимает уровень твоей веры на таком уровне, Dieu élève le niveau de ta foi à un tel niveau что ты понимаешь, что это не смертельно. et que tu comprends que ce qui t'arrive, ça n'amène pas la mort.
что эта ситуация et que cette situation, по сравнению с Богом, с кем, с которым я только что общался, et selon Dieu avec qui tu as eu la communication, это ничего. c'est absolument rien. Просто Бог укрепляет твою веру. Et Dieu fortifie ta foi И также мою веру. et également ma foi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому, выходя из комнаты, где ты был в Божьем присутствии, Voilà pourquoi quand tu sors dans la chambre là où tu étais dans la présence de даже Dieu, твои ноги, они стоят крепче. même tes pieds tiennent fermes. Не потому, что дьявол перестал быть дьяволом, C'est pas parce que le diable a arrêté d'être le diable. не потому, что враг перестал быть твоим врагом. C'est pas parce que l'ennemi a arrêté d'être ton ennemi. Нет. Non, У тебя есть враги, tu as des ennemis. есть дьявол, Il y a le diable который атакует. qui t'attaque. Но, Mais выходя оттуда, quand tu sors de la présence de Dieu, ты другой человек. tu es une autre personne. Ты другой человек. Tu es une autre personne. Ты другой человек. Tu es une autre personne. Почему? Pourquoi? Потому что ты пообщался с другим человеком. Parce que tu as eu la communication avec une autre personne. Конечно, Бог не человек. Bien sûr Это que просто Dieu n'est pas une образно я personne. говорю. C'est juste une image que je parle. Потому что ты пообщался с такой личностью, Tu as eu la communication avec une grande которая personnalité излучает уверенность, et qui refait ressortir de lui, который излучает любовь, qui fait sortir de lui l'amour, который излучает прощение, qui fait sortir de lui le pardon, который излучает принятие, qui fait sortir de lui le fait de recevoir les autres который излучает доброту. et qui fait ressortir de lui la bonté. И ты начинаешь видеть, Et tu commences à voir что ты по-другому мыслишь, et que tu commences à voir, tu réfléchis что d'une у autre тебя manière. совсем другие мысли, Tu as maintenant d'autres pensées которые, возможно, отличаются от тех мыслей, которые у тебя были до того, как ты зашел в это присутствие. qui certainement est différent des pensées avec lesquelles tu es rentré dans la présence de Dieu. И ты смотришь, Et tu я regardes, же тот же самый человек, tu dis la même та personne, же самая одежда, les mêmes habits, та же самая прическа. la même coiffure. Что случилось? Mais qu'est-ce qui s'est passé? Просто ты был в присутствии Seulement tu étais dans la présence того, de celui кто все меняет. qui change tout ça. Аминь. Amen. Но прежде чем менять то, что вокруг тебя, Avant de changer tout ce qui est autour de toi, он сначала меняет тебя самого. il te change d'abord Он toi-même. меняет нас самих. Il nous change nous Божье присутствие dans la présence de меняет Dieu. нас прежде всего. Elle nous change d'abord. Аминь. Amen. Цель Божьего присутствия, чтобы мы стали другими человеком, другими людьми. L'objectif de la présence de Dieu que Dieu nous Когда change. Моисей попал в Божье присутствие, Et quand Moïse est tombé dans когда la он présence de увидел Dieu, горячий куст, et quand elle a vu le buisson ardent, евреи еще оставались в плену. les Juifs étaient encore en esclavagisme. Но Бог хотел сначала с ним провести работу, Mais Dieu a voulu d'abord Изменить faire avec его. lui, le changer, Изменить. changer, прежде чем изменить то, что было вокруг. avant de changer ce qui est То, что autour. прежде чем изменить, прежде чем укрепить его, чтобы пойти отвоевать то, что было потеряно. Avant de le fortifier, d'aller combattre ce qui a été perdu. Поэтому молитва Voilà pourquoi la prière, тебе нужна, tu en as besoin. молитва мне нужна, J'ai besoin de la prière. искать возможность попадать в Божьем присутствии, оно необходимо. C'est important de rechercher la possibilité de tomber dans la présence de Dieu. Потому что ты меняешься. Parce que toi, tu changes. Ты меняешься. Toi, tu changes. Мы обычно, как верующие, Nous, souvent comme chrétiens, наша цель notre это objectif, чтобы все изменилось вокруг нас. que tout change autour de А nous. я, как прежде, ничего страшного. Et moi, comme je suis là, Господь, il n'y a pas de измени problème. то. Seigneur, change Господь, ceci. сделай то. Fais ceci. Господь, помоги там. Seigneur, aide Господь, là-bas. сделай то. Seigneur, fais Бог ceci. говорит, да. Dieu dit oui. Ищи прежде всего царство моего. Recherche d'abord le royaume И de Dieu праведность мою. et ma И justice. все это я позабочусь об Et этом. tout le reste, je Я m'en буду occupe. решать. Et je veux donner. Но я хочу прежде всего поработать с твоим Je сердцем. veux d'abord travailler avec ton Я cœur. хочу прежде всего поработать с тобою. Je veux d'abord travailler avec toi. Я хочу поработать с тобою. Je veux travailler avec toi. Но потом Après, уже мы пойдем дальше. nous pouvons aller un peu plus loin. Бог хочет изменить нас. Dieu veut nous changer. Он хочет поменять нас. Veut nous changer. Наше мышление, Notre manière наш de образ réfléchir. жизни, Notre manière de vivre. то, как мы поступаем. La manière comment nous agissons. Поэтому Божья работа Voilà pourquoi le travail de Dieu направлена est dirigé в человеке, dans l'homme, прежде всего. avant tout. Поэтому ты и стал храмом. Voilà pourquoi tu es devenu le temple. И мы, когда мы читаем Ветхий Завет, Et quand nous lisons l'Ancien Testament, то, что храм был, не говорит о том, что в храме не нужно проводить порядок. et le fait qu'il y avait le temple, ça ne veut pas dire que dans le temple, il ne devait pas avoir le désordre. Мы стали храмами, Nous sommes devenus но le это не temple. значит, что в храме не нужно навести порядок. Et ça ne veut pas dire que dans le temple, il ne faut pas mettre de l'ordre. Там были люди, которые трудились в храме. Il y avait des gens qui travaillaient dans le temple.
которые трудились. qui travaillaient, Левиты, les Lévites. их основное служение это было трудиться в храме. Leur ministère, c'était de travailler dans le temple. То, что мы говорим, что это левиты, которые поют, да, как бы отчасти, но на самом деле они помогали Аарону в служении. Аарон был священником, Леви, это были те, которые помогали Аарону нести служение, они помогали во всем. Et comme nous disons, ceux qui chantent ici ce sont les Lévites. Oui, c'est une partie. Mais comme on dit dans la Bible que les Lévites, c'était ceux qui aidaient Aaron dans son ministère. И сейчас Et aujourd'hui, есть Дух Святой. il y a l'Esprit Saint. Мы храм. Nous sommes Да, le temple. Oui, есть Дух Святой, il y a l'Esprit который Saint наводит порядок. qui est maître de l'ordre. И мы видим этот образ, Et nous voyons cette image когда Иисус пришел в храме Quand Jésus est venu dans le рукотворенным. qui a été bâti par les mains des И hommes. когда он видел там, что это был храм. Quand il a vu là-bas, c'était un temple. Oui, c'était un temple. Храм, да, храм. Oui, c'était le temple. Там служение проводилось. Là-bas, il y avait le culte qui se déroulait. Да, проводили Oui. служение. Il y avait des ministères de culte là-bas. Но кроме служения, Mais à part le culte, также были вещи, которые Иисусу не понравились. il y avait aussi des choses que Jésus n'a pas И aimées. он вошел, Et il est rentré и он навел порядок. et il a mis de l'ordre. Это образ также для нас с вами. C'est Мы l'image. храм. Comme nous sommes le Но это temple. не, если мы храм, это не значит, что нам не нужно наводить порядок в храме. Ça veut dire que si nous sommes le temple, on n'a pas besoin de ne pas mettre de l'ordre là-bas. В храме нужен порядок. Dans le temple, on a besoin de l'ordre. Поэтому Дух Святой есть для этого. Voilà pourquoi l'Esprit Saint Он est là внутри pour нас. ça. Il est Он à l'intérieur de подсказывает. nous. Il nous montre comment Он le faire. говорит, Il parle, напоминает. il rappelle Для того, pour que чтобы наш храм notre он temple становился лучшим. qui devienne meilleur. Чтобы он был не то что качественный, но он больше и больше соответствовал своему назначению. Et qu'il soit de plus en plus comparable à celui qui devrait être. Чтобы было меньше и меньше дел, которые там не должны находиться. Et qu'il ait de moins en moins de choses qui ne devraient pas se trouver à l'intérieur. Аминь. Amen. Мы храм. Nous sommes le temple. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. И все это Et tout cela, мы имеем nous avons по вере. par la foi. Все это по вере. Tout cela, nous l'avions par la foi. Никто Бога не видел. Personne n'a vu Dieu. Это по вере. Tout, c'est par la foi. Все по вере. Tout, c'est par la foi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому не пренебрегайте молитвой. Voilà pourquoi ne néglige pas la prière. Не пренебрегай чтением. Ne néglige pas la lecture. Просто или даже просто размышлением о Боге. Juste même le fait de méditer par rapport à Dieu. Божье присутствие это не только когда все, я сейчас начинаю молиться и Божье присутствие. La Нет. présence de Dieu, c'est pas quand tu commences à prier, là, il va avoir même la présence de Dieu. Ты просто, возможно, даже сидя, ты просто размышляешь просто о чем, о Боге, ты просто думаешь мыслями, и Бог может наполнить тебя. Tu peux être assis, tu es en train de méditer par rapport à Dieu et Dieu peut te remplir. Или ты открываешь, в это время ты занимаешься чтением, ты читаешь и так далее, и Бог просто в это время Он посещает тебя. Ou bien tu peux ouvrir la Bible, tu es en train de lire et en ce moment, Dieu peut te visiter. Или ты молишься, Бог Ou bien tu посещает pries, тебя. Dieu te visite. То есть мы не можем сказать, что, скорее всего, присутствие Божье будет именно когда я буду молиться, это нет. Nous ne pouvons pas dire que la présence de Dieu, c'est seulement quand nous allons prier. Он Бог, Il est Dieu, Он решает, c'est lui qui décide где, où, как comment и как Ему проявиться. et comment il doit se révéler. Аминь. Amen. И ученики не ожидали, что увидят Христа, ходячего по воде. Et les disciples ne s'attendaient pas à voir Jésus marcher sur Они les eaux. привыкли, что Он на суше всегда. Et ils les avaient toujours vus sur la terre. Но в этот раз Mais en ce, они en по ce морю, moment, и ils они ont видят vu, среди ночью, и кто-то, который к ним идет. en pleine nuit, ils ont vu quelqu'un qui marchait vers eux sur les Вот eaux. встреча. Voilà une Среди rencontre. моря. Tard la nuit. Среди моря. Sur la mer. Место встречи. Un endroit là où ils devaient se rencontrer. Он назначает. C'est lui qui fixe. Аминь. Amen. Важно, чтобы мы всегда были готовы. C'est important que nous soyons toujours prêts. Он решает, когда это Et сделать. lui, il décide quand. Но по большей части Mais souvent, мы с вами ходим верой. c'est nous qui nous marchons dans la Вера foi. в том, что Бог с нами. La foi que Dieu est avec nous. Вера в том, что Он не оставляет нас. La foi que Dieu ne nous délaisse pas. И как я люблю говорить, Et comme j'aime le dire, возможно, кто-то каждый день переживает Бог, прямо как каждый день он ходит, прямо он чувствует Бог, возможно. Но я больше часто хожу в веру, что Бог со мной. И есть моментами Бог, он как-то особенно проявляется. et peut-être il y a quelqu'un qui dit que chaque jour, Dieu se révèle à lui, il marche avec lui. Mais moi, je pense qu'il y a des moments où Dieu se révèle à toi. Мы ходим
pamoja si vera hiyo. Nous marchons par la foi que Dieu est avec nous. Amen. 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 Tak nazwani nasze propovedi Le сегодня. thème de notre prédication aujourd'hui, Это продолжение того, о чем мы говорили в прошлый раз. et c'est la continuité de ce que nous avons parlé la fois passée. Поговорим о вере. Nous allons parlons de foi. Амен. Amen. Вера. La foi. Вера. La foi. И мы с вами последний раз читали послание к евреям. Et la dernière fois, nous avons lu avec vous Hébreux. Это была 10 глава. Nous avons pris le chapitre 10 С 35 стиха мы говорили. et nous avons lu le verset 35. Я еще раз прочту. Et je vais encore lire Евреям 10 с 35 стиха. Hébreux, le chapitre 10, le verset 35. Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. N'abandonnez donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération. Терпение нужно вам, чтобы исполнить волю Божью, получить обещанное. Car vous avez besoin de persévérance afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obtenez ce qui vous est promis. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Праведный верою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Et mon juste vivra par la foi, mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Amen. Amen. 39 стиха еще раз читаю. Je lis encore le chapitre 20, le verset 39. Мы же не из колеблющихся на погибель, Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, но стоим в вере ко спасению. mais ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. На русском En мы russe, же не из колеблющихся, то есть из тех, которые как могут шататься, да, которые qui ne se retirent pas, mais qui comme croient pas, c'est ça. et en russe, en français, nous ne sommes pas de ceux qui doutent ou bien ceux qui ne sont pas, qui peuvent se retirer à tout moment, ou bien ceux qui ne sont pas fermes. Ok, c'est ça. Но стоим в вере ко спасению. Mais nous demeurons dans la foi pour le salut. Знаете, автор вводит, он говорит, сначала там он говорит о терпении, все, потом он приходит в этом стихе, он говорит, мы не из тех, которые могут пошататься, которые могут поколебаться, но мы стоим в вере. Et l'auteur ici introduit au début, il parle de l'assurance, de la persévérance. Ici, il vient introduire, il dit que nous ne sommes pas de ceux qui ne sont pas fermes, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Но, говоря о вере, Mais parlons de la foi. автор теперь объясняет, что такое вера, потому что я тебе говорю, для того, чтобы ты мог не поколебаться, тебе нужно устоять в вере. Но тебе нужно знать, что такое вера, чтобы устоять в этой вере. Maintenant, parlons de la foi. L'auteur explique ici c'est quoi la foi, parce que si tu dois demeurer dans la foi, tu dois comprendre c'est quoi la foi. До этого он говорит о терпении, Avant cela, il a parlé de la persévérance, он говорит об уповании. et il a parlé de l'assurance. Наше упование – это Христос. Notre assurance, c'est Christ. И он говорит, мы не из тех, мы стоим в вере. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent ou bien qui ne sont pas fermes, mais nous demeurons dans la foi. Окей. Ok. Если Si мы стоим в вере, тогда давайте посмотрим, что такое вера. Si nous demeurons dans la foi, ok, nous allons regarder c'est quoi la foi. Поэтому написано, вера же есть. То есть, этот же, я не знаю, как это правильно называется, это что это же, как называется? Ну, Voilà pourquoi il est écrit конжунктура, que координация, это что, как предлог. Вот этот же, как раз же относится к тому, что выше. То есть, вот, все, что он говорил, чтобы это показать вам, вот, я вам говорю, вот, вера же есть. et voilà pourquoi on dit la foi est. Ici, et quand on parle, on coordonne avec ce qui a été dit au début pour montrer qu'est-ce que c'est la foi. То есть, я сказал вам о вере, Je vous ai parlé de la foi. а что такое вера? Qu'est-ce que c'est la foi? Вера же есть. La foi est.
On теперь объясняет. Maintenant, il explique. Другими словами, En d'autres если мы не поймем объяснение, Si nous n'allons pas comprendre l'explication, мы никогда не сможем устоять в вере. nous ne pouvons pas demeurer dans la foi. Нам нужно правильно понимать, что же он объясняет. Et nous devons très bien comprendre ce qu'il est en train de nous expliquer. Поэтому глава 11, с 1 стиха. Voilà pourquoi le chapitre 11, le premier verset, Но когда это писалось, там не было глав. et quand cela a été écrit, il n'y avait pas les chapitres. Поэтому мы читаем, если сразу почитать, то есть 50 стих, мы же не искали душу на погибель, но стоим в вере к спасению душ. Вера же есть. Вы понимаете, то есть вот, оно идет сразу. Et s'il faut lire tout, on peut dire, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent ou bien qui ne tiennent pas ferme, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Et là, on dirait maintenant, la foi est. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. La foi, or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Amen. Amen. Вера есть осуществление ожидаемого. И тут участок, этот стих я его в прошлый раз более подробно объяснял. Une partie de ce verset, je l'ai expliqué en détail la fois passée. И второй стих. В ней засвидетельствованы древние. Et ici, le verset 2, pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Вот, на русском не очень понятно. В ней свидетельствованы древние. Et dans la traduction russe, on ne comprend pas très bien. Ну, прочти еще французский язык. En français, on dit, pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. То есть, знаете, из-за того, что древние, которые, как предшественники наши, имели ее, они получили хорошее свидетельство. Du fait que nos anciens l'ont, ils ont obtenu un témoignage favorable. Поэтому вера нужна. Voilà pourquoi on a besoin de la foi. Верою познаем, что века устроены Словом Божьим. Et que c'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu. И теперь он вводит главный принцип веры. Maintenant, il introduit ici le grand principe, le principe principal de la foi. Главный принцип веры. Le principe principal de la foi. Так что из невидимого Et il dit en sorte que de ce qu'on voit произошло видимое. A été fait ce qui est visible. Amen. Amen. Из невидимого De ce qui n'est pas visible произошло видимое. a été fait ce qui est visible. Вот. L'auteur Объяснил a веру, expliqué la foi. и он показал главный принцип, как вера функционирует. Принцип из невидимого происходит видимое. Il a montré comment le principal principe fonctionne de ce qui est invisible, des choses invisibles, a été fait des choses visibles. И после этого Et après cela, он приводит примеры просто. et il donne un exemple. Но примеры. Et il donne des exemples. Он приводит множество примеров. Il donne beaucoup d'exemples. Он начинает от Авеля. Il commence avec Abel. Потом и говорит за Авраама. Après, il parle d'Abraham. То есть он показал, что вера – это осуществление того, что мы ожидаем. Il a montré que la foi est une ferme des choses qu'on espère. Это когда то, что мы ожидаем, оно материализует, оно осуществляется. Et c'est ce que nous attendions qui se matérialise, qui se réalise. И в принципе вере написано, из невидимого, что мы ожидаем, происходит видимое, то, что осуществилось. Et du principe de la foi, nous avons vu que de ce que nous attendions qui n'est dans l'invisible, il devient visible ce que nous voulons avoir. Amen. Amen. Итак, Et voilà. из невидимого Des choses произошло invisibles видимое. a été fait des choses visibles.
И все это просто потом идут примеры. Et tout cela, et par la suite, on a seulement des exemples. Он показывает, что Моисей, И там, он Моисей, Сара, там, Сара, Авраам. Авраам. Все это он приводит примеры. Et tout cela, il est en train de montrer des exemples. Он больше не объясняет веры. Et il n'explique plus c'est quoi la foi. Объясни веры, это 11 глава, и эти 2 стиха, фактически 3 стиха. Et expliquant la foi, c'était dans le chapitre 11, les deux premiers, Les 3 premiers versets. les 3 premiers versets. Потом идут примеры. Par la suite, c'est seulement des exemples. Есть вера, когда человек просто верил, есть вера, когда человек что-то делал. То есть, допустим, Рав блудница. У нее вера была, потому что она что-то сделала, она спрятала. То есть, он показывает, что есть разные сорты веры. Et par les exemples qu'il a cités ici, il a montré qu'il y a différentes sortes de foi. И когда мы читаем внимательно эту главу 11, Et quand nous lisons de façon attentive le chapitre 11, мы читаем, nous lisons что люди верили, que les gens и croyaient они получали. et ils recevaient. Мы читаем также, Nous lisons что également некоторые верили, que chaque они до смерти верили, они не получили, но они сохранили веру. mais ils ont conservé leur foi. Поймите, я хочу вам Библию проповедовать. Je veux vous prêcher de la Bible. Я не хочу просто однобоки спрятать какие-то стихи. Je ne veux pas cacher certains versets. Мы сами тут читаем, Nous lisons ici. что некоторые так и не получили, но они умерли в вере. Il dit qu'il y a certains qui n'ont pas reçu, mais ils sont morts dans la foi. Это написано. Et c'est écrit. Почему их прятать, Et эти вещи? pourquoi cacher ces choses? Ты можешь верить, что я нахожусь не среди этих некоторых, это твоя вера. Tu peux croire que toi, tu ne te trouves pas parmi ceux d'autres là, qui n'ont pas reçu. Но ты можешь стоять, что я получу, как Авраам получил. Et tu peux demeurer dans la foi en disant que moi, je veux recevoir Но comme мы Abraham a должны reçu. Слово Божье проповедовать. Et nous devons prêcher la parole de Dieu. Поэтому Voilà pourquoi автор показывает нам, l'auteur nous montre что вера в Бога фактически заключается в неотступности в любых ситуациях. que la foi en Dieu se demande du fait que tu ne peux pas délaisser peu importe la situation. Вот суть, что он показал здесь. Voilà tout ce qu'on voulait Что montrer ici. эти получили, Et que ceux-là ont они остались в reçu. вере. Ils sont demeurés dans Он la говорит, foi. что есть люди, которые верили, и они были как называется, как распиливаемые. То есть они верили, но их распилили. Il dit qu'il y avait des gens qui étaient dans la foi, mais on les a décapités. Это же о вере написано. Et on parle de la foi. И написано, что они умерли в вере. Ils ont dit que ceux-là sont morts dans la foi. Значит, вера означает Ça veut dire que la foi veut dire, стойкость, ça veut dire que не de demeurer, сдаваться, de ne когда pas se remettre. тяжело, Quand когда c'est difficile, трудно. quand c'est difficile, Ты молишься, tu pries, получил, tu as reçu, оставайся в вере. tu demeures dans la Ты foi. молишься, Tu не pries, получил, tu n'as pas оставайся в reçu, верности Богу. tu demeures aussi dans la Вот foi. смысл веры. Voilà l'idée de la foi. Вера стала таким, что если они получили, Бог не отвечает, что такое? Нет, вот почему всегда христианство немного, как сказать, становится слабым, потому что мы ассоциируем веру в Бога только на получение всегда ответов, всегда. И когда не получаем разочарование, мы не хотим больше. La foi, le christianisme est devenu fait parce que nous pensions que la foi, c'est quand nous demandons quelque chose à Dieu et que nous avons reçu. Et si nous n'avons pas reçu, ça veut dire que Dieu n'est pas là. Написано 36 стих. Il est écrit le verset 36. Другие испытали поругание и побои, а также узы и темницы даже. Il est écrit que d'autres subirent les moqueries et les fouets et les chaînes et la prison. 37 стих. Были побиваемы камнями, перепиливаемые, подвергаемые пытки, умирали от меча, скитались в милостях и козьих кожах, терпя недостатки, скорби, озлобления. Le verset 37, il est écrit, ils furent lapidés, sciés, torturés, ils moururent tués par l'épée. Ils allèrent, et ça est la vertu de peau de brebis et de peau de chèvre. Те, которых весь мир не был достоин.
eux dont le monde n'était pas digne. Смотрите, весь мир не был достоин им, но они скитались, они, как сказать, ходили, как называется, как тут написано, что тут они, кожа, то есть они скитались даже. Et vous savez, il dit que le monde n'était pas digne, mais eux, ils étaient vêtus de peau de brebis et de peau de chèvre. Тут автор показывает, что весь мир не был им достоин. Tout, ici, l'auteur est en train de montrer que tout le monde ne leur était pas digne. То есть, если, не я говорю, C'est pas moi это qui le Библия говорит, dis. если C'est la поставить Bible qui чашу dit ça. весов, Et si on prend pour Sur une balance. une balance, то есть, если одну сторону поставить весь мир, и эти люди, которые и не получали, и были побиваемы, и то, все, то есть мир не был достоин им. et si on prend une balance, on met de l'autre côté le monde, et de l'autre côté, on met ceux-là qui a été maltraité, persécuté, il n'y a même pas de poids. То есть мир не был достоин. Le monde n'était pas digne. Дорогие, я говорю это Bien-aimé, je parle de cela. не потому, что я как-то, не верю, что мы можем от Бога получать. C'est pas parce que je ne crois pas que nous ne pouvons pas recevoir de Dieu. Нет. Non. Я верю, что мы получаем от Бога. Je crois que nous recevons Потому что de выше Dieu. написано, что даже были жены, которые получили живыми своих умерших мужей. Et parce que même un peu plus haut, on a dit qu'il y a des femmes qui ont reçu leurs maris morts qui sont revenus à la vie. 35 стих написано здесь. Le verset 35, il est Что écrit. жены получали умерших своих воскресшими. Des femmes recouvraient leur mort par la résurrection. Амен. Amen. Иные же замучены были. Et d'autres furent livrés au tourment. Видите? Некоторые получали воскресшими, а другие замучены были. Vous voyez, d'autres recevaient des maris qui étaient ressuscités et d'autres furent livrés au tourment. Все это автор показывает примеры веры. Tout cela, l'auteur est en train de montrer les exemples de la foi. О таком мы слышим часто? Да нет. Est-ce que nous lisons de cela souvent? Non. Мы слышим, что вера мы получаем всегда. Nous Вера мы entendons должны... que- Да и амен. Nous entendons que nous recevons toujours de la Но foi. Oui вера et amen. – это идти до конца и остаться верным. La foi, c'est aller jusqu'à la fin et demeurer fidèle. Амен. Amen. Остаться верным. Demeurer fidèle. Сейчас нету нехватки в верующих людях. Maintenant, il n'y a pas assez. Нету нехватки. Il n'y a pas un problème, il n'y a pas comme un manque. Il n'y a pas un manque chez les Нехватка chrétiens. верующих. Есть нехватка верных. Il y a un manque de personnes fidèles. Нету нехватки люди, которые, как сказать, говорят, что Иисус Господь. Да нет, их валом. Il n'y a pas de manquement pour des gens qui disent que Jésus est Seigneur. Il y en a beaucoup. Нехватка Il n'y a pas de manque. Il y a un manquement в верных, dans des personnes fidèles. посвященных. Des gens qui sont dédiés. Вот. Есть нехватка сейчас в посвященных христиан. Il y a un manquement pour des chrétiens dédiés. Посвященных христиан. Des chrétiens qui sont dédiés. И когда мы читаем здесь, Et quand nous lisons ici, 39 стих, слушайте внимательно. lisez le verset 39. Написано. Il est écrit. И все эти засвидетельствования в вере, слушайте, и все эти засвидетельствования в вере, дальше что написано? Не получили обещанного. Ici, le verset 39, il est écrit. Tout cela, à la foi desquels il a été rendu témoignage, n'ont pas obtenu de ce qui leur était promis. Как Il dit, странно. Comment? C'est un peu bizarre. Все эти, они засвидетельствованы в вере. То Tout есть их cela, взяли on les как a свидетельство témoignés. веры, хотя они On- не получили как. On les a pris et on a montré comme des témoignages de foi. Извините, когда мы выходим сюда, что мы с вами назовем свидетельством обычно? Et, écoutez, quand nous sortons ici, qu'est-ce que nous appelons avec vous témoignage? Когда кто-то вышел и Quand сказал, quelqu'un sort et dit, знаете, дорогие, vous savez, bien-aimé, у меня этого не было, je n'avais pas ça, ça, ça. теперь Бог мне дал это. Maintenant, Dieu m'a donné ça, ça. Это ça. свидетельство, обычно Ça, так. c'est un témoignage. Souvent, c'est comme ça.
nukala mvika ni msuda Mais quand nous sortons i ici, mwika barema et nous disons, sveti eta nibilo minya bien aimé, je n'avais pas ça, do ça et support ça. nyetu minya Jusqu'à no présent, ya je n'avais stayi pas. zbogo mvere Mais je demeure avec Dieu dans la foi. taki gidi taki uslishi Où est-ce que vous allez entendre ce genre de témoignage? no abitum izini eta tosho mwina zam sveti swomo Et c'est ce que nous appelons no témoignage. zes bible napisana Mais ici, dans la Bible, il što est écrit, sviti swa takje On dit- ida się ludi katuri nie paluchili no astali svernimi le témoignage aussi, c'est des personnes qui n'ont pas reçu, mais qui sont demeurées dans la foi. eta sложная тема C'est un thème difficile. это сложная тема. C'est un thème difficile. Если не слушать от начала, может думать, что я там какой-то ересь. Это не ересь. Et si tu ne vas pas écouter la prédication ou bien les prédications d'avant, tu ne vas pas Все comprendre ce que эти. je prêche. Tout cela, О которых было засвидетельствовано об их вере, de ceux qu'on avait rendu témoignage par rapport à leur foi, не получили ils обещанного. n'ont pas reçu ce qui a été promis. И дальше. Et par la suite, Знаете почему? vous savez pourquoi? Знаете почему, Vous savez святые? pourquoi? Знаете почему? Vous savez pourquoi? Написано здесь. Потому что Бог предусмотрел о нас. Ici, on dit Dieu ayant en vue quelque chose de meilleur pour nous. Бог предусмотрел о нас нечто лучшее. Dieu ayant vu quelque chose de meilleur pour nous, Дабы они не без нас достигли совершенства. afin qu'ils ne parviennent pas sans nous à la perfection. Смотрите, Regardez, эти люди не получили. ces gens n'ont pas reçu. И здесь хорошо, не апостол Павел, но автор говорит. Ici, l'auteur est en train de montrer, Он говорит, они не получили. il dit qu'eux, ils n'ont pas reçu, Чтобы эти, которые не получили, остались в вере, que ceux qui n'ont pas reçu demeurent dans la foi, потому что Бог предусмотрел, Бог придумал, Бог задумал. parce que Dieu a pensé qu'il y avait quelque chose de meilleur. Подумал именно о нас. Нет, Бог о них сказано. Теперь Бог как бы теперь нас, автор, вносит в эту главу веру. On témoigne de leur foi. Maintenant, ici, nous voyons que l'auteur, Dieu a pensé à nous et l'auteur nous introduit. Автор берет тебя, меня, он говорит теперь о нас. То есть именно о нас, как о тех людях того времени, но мы входим в этот нас, то есть о нас сегодня. Он говорит, есть эти примеры веры, и есть вы. Ici, l'auteur prend ton exemple, mon exemple. On parle bien sûr de ceux qui étaient dans ce temps, mais on parle de toi et de moi. Il dit, il y a ceux qui ont eu le témoignage de foi et il y a vous aussi. И поэтому И voilà глава pourquoi 12. le chapitre 12, Повторяю, это у нас глава, но там это не глава, это просто продолжение. je répète ici, c'est les chapitres, mais là-bas, ce n'était pas les chapitres, c'était juste la suite. Поэтому Voilà pourquoi. и мы. Кто мы? Это ты, это я. Это ты, который онлайн. Et voilà pourquoi on dit nous. C'est qui? C'est toi, c'est toi, c'est toi, et c'est toi qui nous regarde en ligne. Да, это ты, который онлайн. Это вы, который онлайн. C'est vous qui nous regardez Это en мы ligne. сами, которые потом будут смотреть эту проповедь. C'est nous ensemble que nous allons recevoir par la Написано, suite cette поэтому prédication. и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей. Voilà pourquoi il est écrit, nous donc aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, Облако свидетелей. nuée de témoins, Мы имеем вокруг себя такое облако свидетелей. nous avons autour de nous une grande nuée de témoins. Тут свидетели, Ici, les témoins, надо понимать правильно. il faut très bien comprendre. Они, это облако свидетелей не потому, что они свидетели, типа, что они будут свидетели того, что мы делаем. Нет. Quand on parle ici de la nuée de témoins, ça ne veut pas dire que ce sont les témoins qui vont donner le témoin de ce que nous allons faire. Люди, которые по их жизни, они свидетели, что вера есть. То есть они своей жизни являются свидетельством веры. Et c'est des personnes par leur manière de vivre, par leur vie, ce sont les témoignages, les témoins de la foi. Именно они сами являются свидетелями, то есть их жизни, их кончины. Они получили, остались верными. Они не получили, остались верными. Вот. Именно из-за этого они свидетели не потому, что они смотрят на нас. Они свидетели, потому что их жизнь, их кончина была свидетельством веры. Et ils sont des témoins, ce n'est pas parce qu'ils regardent à nous, c'est parce qu'eux-mêmes, leur vie, leur manière de vivre, même jusqu'à la fin, ils sont demeurés témoins. Ils sont là, les témoignages de la foi. И написано дальше здесь. Il est écrit par la suite ici. Поэтому и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей,
Sверgniем со себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще. Nous, donc aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetant tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement et courant avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte. Amen. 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 Дорогая церковь, Chers братья и сестры, которые онлайн, дорогие frères et друзья, sœurs qui sont en мы ligne, имеем chers облако amis, свидетелей. nous avons la nuée des témoins. И в этом облаке свидетелей там есть и Авраам, Dans la nuée des témoins, là-bas aussi, il y a Abraham. есть и Рав Блудница. Il y a aussi Rab qui est là-bas. Авраам, он по вере сделал, то есть он поверил и потом получил. Рав Блудница сделал, из-за того, что он сделал, она получила. Et Abraham, c'est parce qu'il a cru par la foi, il a reçu. Rab, qui est la prostituée, elle a fait et elle a reçu. Есть другие, которые не получили, остались верными. Et il y a d'autres qui n'ont pas reçu, mais ils sont demeurés dans la foi. И они окружают нас. Et ceux-là, ils nous entourent. И когда мы на них смотрим, Et quand nous les regardons, quand nous les regardons, написано здесь, il est écrit ici, чтобы теперь мы должны свергнуть себя. То есть, сколько свергнуть себя? Это как если у тебя какая-то одежда есть, ты себя, то есть, скидывай с себя. et comme si nous allons nous délaisser. C'est comme si tu as un habit, tu dois l'enlever sur toi. То есть мы скидываем с себя всякое бремя. Et que nous enlevons sur nous tout ce qui nous retient. Что такое бремя? Бремя – это все, что душит твою душу. Et nous enlevons tout ce qui est en train de nous empêcher, qui est en train de De faire du mal à ton âme. faire du mal à ton âme. Оно мешает твоей душе быть, оно как плита, как давит на твою душу. C'est comme s'il est en Это train d'avoir бремя. l'emprise sur ton âme, en train d'avoir Бремя, une pression которое sur написано toi. здесь, это не бремя, типа, что я там работаю, juste поднимаю кирпичи, это нет. Именно бремя, как тяжесть, которая может быть на твою душу, на твою духу. Именно эту тяжесть, которая есть. Ici, on parle comme d'un poids qui est sur ton âme, qui peut être là, qui va t'empêcher. Поэтому автор говорит даже о грехе, Voilà pourquoi l'auteur parle même des péchés. что вот убрать это с себя. Et il dit d'enlever cela de soi. Он говорит верующим людям. Il parle des chrétiens. Он говорит, люди, которые верили, они были верующими, они верили, но какой-то момент, вот, послание евреям обращено к кому? Это люди, которые были верующие. Но какой-то момент, из-за того, что они то не получали, то как-то их вера, потом у них возникали вопросы, ну, это Иисус, ну, который как он, ну, правда ли так, потому что мы не видим. Вот. И автор пишет это послание, люди, вы же знали Бога, вы же знаете Его. Вот, послание евреям, когда вы читаете, именно вот так надо читать. Это люди, которые были верующие, просто пришли сомнения. И он объясняет, что Иисус, он умер за грехи. Он, смотрите, это он. И вам нужна вера. Смотрите Авраам, смотрите того. Не падайте духом. Вот, другими словами, вот кому он пишет. Et vous savez, ici, l'auteur, l'épître aux Hébreux a été écrit aux chrétiens. Aux chrétiens qui connaissaient l'Éternel, qui, pour des raisons qu'ils ont prié, qui n'ont pas reçu certaines choses, ils commencent à délaisser. Il dit, voici les exemples. Il y a ceux qui ont reçu, il y a ceux qui n'ont pas reçu, mais ils sont demeurés dans la foi. И с терпением Et avec persévérance, будем проходить предлежащее нам поприще. et nous allons traverser l'ignominie, Или как le chemin, ou bien put. le chemin. То есть с терпением будем проходить предлежащее нам поприще. Avec persévérance, nous allons traverser le chemin qui nous a été réservé. Amen. Amen. Это тут очень важно. Ici, c'est très important. Когда мы возвращаемся к этим множествам примеров, Et quand nous repartons à ces nombreux exemples, будем с терпением проходить то поприще, которое нам, наше поприще. et nous allons traverser avec persévérance notre chemin à nous. Но теперь подумайте, Mais regardez, я pensez учу о вере до сих пор. Maintenant, jusqu'à présent, j'enseigne sur la foi. Автор привез множество примеров. L'auteur a pris beaucoup d'exemples ici. И о Самсоне, Il a и о parlé de Вараке, Samson, и о et Гедеоне. de То есть Gédéon. он показал, есть такой. То есть Il a montré фактически qu'il y a- он показал, у каждого человека свое поприще. Il a démontré que chacun a son chemin, son cheminement.
Poprișe Avram a été nebila poprișe Samsona. Le cheminement de Abraham n'était pas le cheminement de Samson. Poprișe Moïse nebila poprișe Baraka. Le cheminement de Moïse n'était pas le cheminement de Barak. Poprișe Rav Bludnice était nebila poprișe Gedeona. Et le cheminement de Rav, la prostituée, n'était pas le cheminement de У Gédéon. каждого есть свое поприще, дорогие. У меня есть свое поприще. Chacun У тебя de есть nous- поприще. Chacun de nous a son cheminement. J'ai mon cheminement, toi également tu as ton cheminement. У каждого есть поприще. Chacun de nous a son Но cheminement. то, что должен объединить нас в поприщах наших, Mais ce qui doit réunir tous nos мы cheminements, должны их проходить с nous терпением. devons les passer, les traverser avec persévérance, Общее. ensemble. То, что общее, то, что одинаково во всем этом, это именно терпение. Et ce qui est commun à tout cela, c'est la Но persévérance. поприще Mais le у cheminement каждого отличается. diffère de chacun. Поэтому он говорит здесь, Parce que voilà pourquoi on dit ici, что мы будем проходить с терпением. et on dit que nous allons passer ce cheminement avec persévérance. Предлежащее нам поприще. Les cheminements qui sont personnels à nous. Поэтому Voilà у pourquoi тебя твои сражения, в твоем поприще. tu as tes combats dans ton cheminement. На моем, на поприще, в моем поприще есть мои сражения. Sur mon cheminement, il y a mes combats. И у каждого, когда даже мы общаемся, мы смотрим, так оно и есть. У того, ты с чем? У меня такая ситуация, такая ситуация. Смотришь, у тебя такой ситуации нету. Но у тебя другая ситуация, которой у него нету. То есть у каждого свое поприще. Chacun de nous a son cheminement d'âge. Même quand on se parle ensemble, tu parles avec l'autre et dis, moi j'ai ceci, tu regardes, toi tu n'en as pas. Mais tu regardes également ce que toi tu as, l'autre n'en a pas. Chacun a son cheminement. Кто-то сидит в вере за семью. Il y a quelqu'un qui demeure dans la foi pour la famille. Кто-то сидит в вере за машину. Et il y a quelqu'un qui demeure dans la foi pour avoir un véhicule. Кто-то сидит в вере за детей. Et il y a quelqu'un qui est dans la foi pour avoir les enfants. Вот. У этого, кто сидит в вере за семью, у него есть ребенок. Et celui qui est à la foi pour la famille, lui il a peut-être un enfant. У этой, который в семье, сидит в вере за ребенок, но нету детей. Вы Et понимаете, что celui есть? qui est dans la famille, qui veut un enfant mais il n'a pas d'enfant. Поприща отличаются. Les cheminements sont différents. Наше дело не рассматривать поприще друг другу, нет. Notre travail, ce n'est pas de regarder le chemin de tout un chacun. Наше дело Ce que nous devons faire, терпением, c'est la Проходить. persévérance, de traverser большое откровение, свое поприще. une grande révélation, de passer au travers de son Тебе не cheminement. нужно пройти мое поприще. Tu n'as pas besoin de passer au travers И de mon мне не cheminement. нужно пройти твое Et je поприще. n'ai pas besoin de passer ton cheminement. У каждого есть поприще. Chacun de nous a son cheminement. И автор показал множество примеров. Говорит, смотрите, как поприща отличаются. Начинает от Авраама, он привез множество поприща. То смотрите, и такой есть, и такой есть, и такой есть, и такой есть, и такой, и такой, и такой. И среди этих поприщ есть те, которые получат, есть те, которые не получат. Важно остаться в вере. Et ici, l'auteur a pris un exemple pour montrer qu'il y a beaucoup de cheminements. Il a pris des exemples, commençant par Abraham. Il a montré qu'il y a ce genre de cheminement, ce genre. Mais parmi tout cela, il y a ceux qui vont recevoir par la foi et il y a d'autres qui ne vont pas recevoir, mais qui vont demeurer dans la foi. Amen. Amen. Смотрите, поймите правильно, я не учу, что Бог не отвечает на молитвы. Bien Поймите aimé, правильно. comprenez très bien. Je ne suis pas en train d'enseigner que Dieu ne répond pas aux prières. Я хочу сбалансировать, чтобы мы понимали правильно. Je veux qu'on puisse avoir une balance qu'on Из-за soit balancée. однобокие учения, поэтому христиане растут такие, как сказать, как маленькие дети. Et pour un enseignement qui est seulement d'un seul côté, certains chrétiens grandissent comme des petits-enfants. Мою конфет не дали, все, я обиделся. On Я ne m'a pas обиделась, и так donné далее. mon bonbon, bon, moi je suis fâché. На Бога обиделся, да ты ж подумай только. Ну Je как? suis fâché contre Dieu. Et c'est un peu de penser seulement. Дорогие, Bien-aimé, написано здесь. il est écrit ici. С терпением будем проходить предлежащее нам поприще. Avec persévérance, nous allons passer dans la carrière qui nous est ouverte. У нас всех есть поприще. Nous avons tous des cheminements.
o apostol Pavel bila po prêcher. L'apôtre Paul avait également son И cheminement. апостол Павел больше всего показал нам, он говорит, что я бегу, как на ристалище, как спортсмен, je suis pas получить. То есть есть он показал, что есть путь, который он должен бежать, это его дистанция. Et l'apôtre Paul nous a montré, même par son exemple, qu'il courait. Il y a un cheminement qu'il faut parcourir pour arriver à avoir une récompense. И главное здесь, Et ce qui est important, principal ici, смотрите, regardez, показано различные примеры. il est montré ici différents exemples. Автор до этого показал, что такое вера. L'auteur avant cela a montré c'est quoi la foi. Это мы начинаем, если мы читаем, это 11 глава, с 1 по 3 стиху, он показал, что такое вера. Он Et показал. si nous lisons, c'est le chapitre 11 du 1er au 3e verset. И после этого он одни примеры. Это все только примеры по притче. Après le 3e verset, le reste c'est seulement des exemples. 12 глава с 1 стиха. Le chapitre 12 à partir du 1er verset. Теперь автор говорит, Maintenant l'auteur теперь dit, мы с вами, vous et moi, будучи окружены, или же зная все это, sachant tout cela, мы, то есть, знаете, когда ты все это видишь, другими словами, зачем ты переживаешь, потому что ты то еще не получил? quand tu vois tous ces exemples-là, on pose la question, pourquoi tu t'inquiètes si tu n'as pas encore reçu? Это не говорит о том, что у тебя нет веры. Ça ne veut pas dire que tu n'as pas la foi. Потому что среди тех, о которых ты смотришь, видите, есть те, которые тоже не получили, они остались верными. Parce que parmi ceux que tu regardes le témoignage, il y a ceux qui n'ont pas reçu mais qui sont demeurés dans la foi. Потому что у Бога было нечто лучше. Parce que Dieu avait préparé quelque chose de meilleur. Амен. Amen. То есть, он говорит, сними с себя это бремя. Il dit, enlève de toi ce fardeau. Не убей себя. Ne te tue pas par Потому rapport что ты à еще не ça. получил. Parce que tu n'as pas encore Потому что reçu. ты не исцелился. Parce que tu n'as pas eu la О, где guérison. Бог? Où est Бога Dieu? нету. Dieu n'est pas Не là. убей себя, потому что ты молишься уже 3 года, молишься об этом, пока нет ответа. Не убей себя из-за этого. Ne te tue pas parce que ça fait 3 ans que tu pries Сними que с tu n'as себя pas. это бремя. Enlève en toi ce fardeau. Сними с себя это бремя. Enlève sur toi ce fardeau. С терпением Avec persévérance, patience, проходи этот путь твой. passe au travers de ce cheminement. Каким образом пройти теперь? Comment passer Взирая. quand tu regardes? Вот ключ всего, к чему я вел. La clé de tout cela, où est-ce que je vous amène? Hein? Второй стих, 12 главу. Взирая на начальника и совершителя веры. Le chapitre 12, le verset 2. Ayant le regard sur Jésus-Christ, le chef et le consommateur de la foi. Amen. Amen. Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса Христа, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление и воссел одесную престола Божия. Ayant le regard sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui en vue de la joie qui lui a été réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie et s'est assis à la droite du trône de Dieu. А ты скажи, а как это взирать? Et tu vas dire, comment je vais avoir le regard dessus? Автор еще помогает. Он говорит, L'auteur aide encore ici. помыслите. Il dit, considère, pense à cela. Помыслите Il dit, о considère, pense à cela. претерпевшем такое над собой поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослаблять душам вашим. Il dit, considérez en effet celui qui a supporté contre sa personne une telle opposition de la part des pécheurs, afin que vous ne vous laissez point l'âme découragée. Амен. Amen. Итак, Et voilà. как же с терпением проходить поприще? Comment, avec persévérance et patience, passer au travers de son Автор cheminement. говорит, L'auteur me dit, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса Христа. il dit, il faut regarder le chef de la foi et le consommateur. И когда мы говорим на начальника, Et quand nous parlons du chef, очень часто используется как начальник, как босс. Это не ваш босс. Это начальник и совершитель веры. То есть начальник, как бы, от которого начинается, из которого началась вера, и который завершает веру. То есть он и изначально, вера твоя от Бога.
Не потому что он начальник как босс. И начальник в смысле, от которого начинается. Et quand nous parlons ici du chef, c'est pas comme votre patron. Non, ici on parle du chef et consommateur de la foi comme celui par lequel commence la foi, du début jusqu'à la fin. Взирая. И если нам непонятно, взирая, как я могу взирать, я живу, как взирать, я живу, не вижу как. Ну, автор помогает, хорошо, помыслите. То есть он говорит, хорошо, ты не можешь видеть духовными глазами, ну просто подумай, просто вот. Нам упражнение как верующие. Иногда мы не хотим думать. Et ici l'auteur dit, tu dois faire le regard. Mais si tu ne vois pas, juste pense, réfléchis à cela. Подумай о том, что Христос, Сын Божий, Он страдал на кресте. Вот, подумай, ты не можешь видеть, но вот, насколько ты сможешь подумать, вот, подумай об этом и посмотри. Il dit, tu ne peux pas voir, et c'est juste de réfléchir, de penser à cela. Jésus-Christ, le Fils de Что Dieu, a Иисус, souffert Он sur la был croix. пригвожден. Il a été cloué sur la Написано, croix. что вместо того, здесь написано, подумайте, помыслите о предстоящем таком на свое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душам вашим. Il dit ici, considère en fait que celui qui a supporté contre sa personne une haute position de la part des pécheurs, afin que vous ne vous laissez point l'âme découragée. Дорогие, Bien-aimés, это вера. c'est la foi. Это вера. C'est la foi. Это вера. C'est la foi. Когда мы смотрим на Христа. Quand nous regardons au Christ. Написано здесь, 2 стих. Il est écrit ici le verset 2. Смотрим на Иисуса, который вместо предлежащей ему радости. То есть, смотрите, то же самое слово, предлежащее нам поприще, его поприще была радость. Vous savez, ici, Jésus, son cheminement, c'était la joie. В первом стихе написано, что мы в терпении проходили предлежащее нам поприще. Et ici, il dit que nous passons avec persévérance le cheminement qui nous est ouvert. Иисус, написано здесь о нем, предлежащее ему радости. Jésus, il est dit le cheminement de la joie qui lui est réservée. Да, это должно быть так. Люди должны были радоваться. Наконец-то мы молились, евреи, молились, мы ждали Мессии. Он пришел. Вот, должно быть именно так, казалось бы. Et on devait avoir l'impression que les gens devaient être de la joie parce que nous avons prié. Voilà que Jésus est Как venu. написано в Иоанне, он пришел к своим его не приняли. Il est écrit dans Jean qu'il est venu chez les cieux ne l'ont pas reconnu. В Деянии апостола написано, что вы руками беззаконник прибили креста, распяли его. L'acte des apôtres dit que vous l'avez cloué. И вместо радости Et la он place претерпел крест. de la joie, il y a eu la croix. Но Mais из-за креста он воссел одесную Бога. de la croix, il est assis à la droite de Dieu le Père. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, дорогие, bien-aimés, поговорим о вере. nous parlons de la foi. Это вторая часть сегодня. C'est la deuxième partie. Я сегодня показал некую грань веры, о которой мало где вы об этом услышите. Et j'ai aujourd'hui montré les limites ou bien les frontières de la foi qu'on n'entend pas souvent. Я не обладаю эксклюзивностью, потому что многие об этом проповедуют, но мало, оно не очень популярно. Je n'ai pas l'exclusivité, mais je dis peu de gens parlent de cela. Потому что Parce que это тоже вера, когда ты не получаешь, ты продолжаешь оставаться верным. Вот это есть вера, которую Бог говорит вера. c'est aussi la foi quand tu demandes que tu ne reçois pas, mais tu demeures à être foi. C'est de ça la foi aussi que Dieu parle. И, знаете, они так и не получили. Eux, ils n'ont pas reçu. Смотрите внимательно. Regardez attentivement. Они не перестали ждать Ils n'ont чуда. pas arrêté d'attendre. Значит, до последнего момента они верили в чудо. Вы понимаете, вот мысль тут, что они то, что я не получу, какая разница, я уже все сдамся. Они не сдались. Ça veut dire que l'idée ici, c'est jusqu'au dernier moment, ils sont demeurés dans la foi. Они остались верными Богу. Ils sont demeurés fidèles Они à Dieu. остались до Ils конца. sont demeurés fidèles Они jusqu'à la fin. продолжали уповать на Бога. Ils ont continué à faire confiance à Они не Dieu. получили. Mais ils n'ont pas reçu.
Значит, в Ça нашей veut dire, вере dans notre foi, нам нужно nous avons besoin, большой часть это терпение. en grande majorité, nous avons besoin de la patience, de la persévérance. Нам нужно терпение. Nous avons besoin de la patience et И de la persévérance. как пример терпения, Comme exemple de patience, там не привели никого. on n'a pris personne ici comme exemple. Автор не мог найти никого, чтобы привести в пример. L'auteur n'a pu trouver quelqu'un pour amener comme exemple. Чтобы говорить о вере, он привел и Моисея, и Авраама, всех он приводил, но по поводу терпения он не мог найти никого лучше пример терпения, кроме нашего Господа Иисуса Христа. Ici, l'auteur, pour prendre un exemple sur la foi, il a pris Moïse, il a pris Abraham, il a pris tout le monde. Mais pour la persévérance, il n'a trouvé personne. Le meilleur qu'il pouvait prendre comme exemple, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Потому что ему было уготована радость. Parce qu'il lui a été préparé la joie. Это должен быть путь. Я не говорю о том, что у него не было радости. У него было. Но путь, который ждали, это должен быть путь радости. Je ne veux pas dire que lui n'avait pas la foi, il avait la foi. Mais le cheminement qui lui a été préparé devait être pour la joie. У него была радость внутри. Il avait à l'intérieur la joie. Потому что в псалмах написано, что Бог помазал его елеем радости больше всех. Parce que dans le psaume, il est écrit que Dieu l'a oint l'huile de la joie plus que tous. У него была радость, но поприще, ну вот, само поприще, путь, Il avait la joie, mais le cheminement, который должен, по идее, должен, о, наконец он пришел, мы так тебя ждали. Вот, этого он не встретил. qui devait être un sujet de joie, que enfin nous t'avons vu, nous t'avons attendu. Мы молились долго, мы молились, ждали Мессию. Наконец-то, Мессия пришел. Нет. Nous avons prié pendant longtemps, nous avons attendu, maintenant il est venu. Non. Поэтому, Voilà pourquoi, дорогие, bien-aimés, но радость в сердце Христа не изменилась от того, что на своем поприще он не встретил того, что должен был выйти. la joie dans le cœur du Christ n'a pas changé parce que ceux qui devaient recevoir la joie sur ce cheminement, il n'a pas retrouvé ça. Он был помазан елеем радости. Il était oint de l'huile de joie. Святые, давайте встанем. Bien-aimés, mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Мы говорим о вере. Nous parlons de la foi. Мы говорим о вере как о верности. Nous parlons de la foi comme la Мы говорим о fidélité. верности как о стойкости. Nous parlons de la Мы fidélité говорим о comme вере как о mettre- посвящении. Nous parlons de la foi Мы говорим о comme вере donner как tout à о Dieu. получении ответа от Nous parlons Бога. de la foi comme Но мы recevoir la также réponse говорим de о Dieu. вере, как когда ты веришь, и ты вдруг не получил, но ты веришь. То есть не на себя губишь, что, наверное, у меня малая вера, у меня веры не хватает, и люди себя мучаются этим. Nous parlons de la foi que tu as reçue, que tu n'as pas reçue, de ne pas te dire j'ai une petite foi ou j'ai pas une petite foi. Если мы знали, что христиан мучается, потому что он понимает сам, что он и молится, и постится, он и жертвует, и верит в десятину, в даяние, все делает, но не получает еще. И потом дьявол приходит, ты, наверное, не так веришь, не так. А как мне еще верить? Nous parlons de chrétiens, quand tu pries, tu demandes, tu attends quelque chose, tu as fait tout ce qu'il faut faire, tu ne reçois pas, le diable vient, il te dit c'est pas comme ça que tu faut dire, mais comment je peux encore croire? Если это твоя ситуация, не переживай, Si ta продолжай верить. situation n'est pas peur, continue à croire. Amen. Amen. Продолжай верить. Continue à croire. Бог верен. Dieu est fidèle. Бог верен. Dieu est fidèle. Он хороший. Il est bon. Он любящий. Il est celui Он qui aime. любит тебя. Il И он aime. любит меня также, Il конечно. m'aime aussi. Как только вас. И меня тоже любит. Et c'est pas juste vous, il m'aime aussi. Амен. Amen. Бог хороший. Dieu est bon. Вера La foi означает veut dire верность. la fidélité. Вера La foi означает veut dire посвящение. donner tout, être dédié, consacré. Амен. Amen. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Dieu. Господь, мы благодарим за Твое Слово. Seigneur, nous te remercions pour ta parole. Господь, мы благодарим за Твое Слово сегодня. Seigneur, nous te remercions pour ta parole. Ты Бог. Tu es Dieu. Ты видишь каждого из нас. Tu vois chacun d'entre nous. Ты видишь наши поприща. Tu vois nos Ты видишь cheminements. поприще тех моих братьев и сестер, которые онлайн Tu смотрят. vois le cheminement de nos frères qui nous regardent en ligne. Те, которые потом будут смотреть. Ceux qui vont regarder par la suite Господь cette Бог, prédication. Seigneur эта Dieu, молитва не имеет только поместное такое влияние. cette prière n'a pas juste une influence locale. Эта молитва, Господь Божий, она не имеет временный характер. Cette prière n'a pas un caractère du temps.
Это молитва, Et cette prière которая нужна и сегодня, и завтра, и послезавтра. qu'on a besoin aujourd'hui, demain et Когда бы après-demain. не смотрели, Господь Бог, Et quand nous regardions, пусть эта молитва будет иметь силу. et que cette prière puisse avoir la puissance, Вера. la foi в наших сердцах. dans nos cœurs. Это верность тебе. Et c'est la fidélité envers toi. Это посвящение тебе. Et c'est le fait qu'on se donne à toi. Это оставаться тверд и непоколебимым. C'est demeurer ferme, Независимо peu importe от нашего поприща. de notre cheminement. Независимо Peu importe от того, что мы проходим на своем du поприще. fait que de ce que nous traversons dans notre Даже cheminement. Même если si- вместо предлежащем радости нам, казалось бы, мы должны встречать радость и понимание, но мы встречаем обратное. Même si à la place que nous devons rencontrer la joie et la compréhension, nous rencontrons l'inverse. Помоги нам Aide-nous, оставаться demeurer верными. fidèles. Пусть Que в наших сердцах будет терпение. dans nos cœurs puisse avoir la patience et la И persévérance. помоги нам, Святой Дух, Et aide-nous, Esprit Saint, взирать на Христа, de regarder au Christ, взирать на крест, de regarder à la croix, размышлять о том, de réfléchir что et Он penser que lui, и Христос, le Christ, которому qui была обещана радость, который должен быть встретить радость и ликование, наконец он пришел, он встретил сопротивление, убили и пригвоздили. et lui, le Christ, qui devait s'attendre à ce qu'on devait le recevoir avec joie. On l'a pris et on l'a cloué et on l'a tué. Помоги нам Aide-nous взирать на Христа, de regarder, держаться им. de regarder. Именно Он Seulement lui, пример терпения. c'est lui l'exemple de la Если patience. о вере автор привел множество Si людей, par rapport à la foi, l'auteur a pris différents exemples по поводу терпения, par rapport à la persévérance, на фоне всего этого sur le fond de tout cela, он показал Христа. il a montré le Christ. Вот вам пример терпения. Voilà un exemple de persévérance. Благодарим Тебя, Nous te что remercions. Ты учишь нас, Tu nous enseignes как церковь, comme Église, как верующие, comme chrétiens, ибо терпение нужно нам, parce que nous avons besoin de la patience et de la чтобы, persévérance исполнивши волю Божью, pour que nous puissions accomplir toute la volonté de Dieu, получить de обещанное. recevoir ce qui a été promis. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Боже, благослови свою церковь. Seigneur, bénis ton Église. Благослови каждого брата, сестры, который Божий онлайн, каждого друга, который Божий онлайн смотрел сегодня. Bénis chaque frère et sœur qui est en ligne, qui suit. Храни свою церковь. Protège ton Église. Оберегай наших детей. Protège nos enfants. Оберегай нашу молодежь. Protège notre Оберегай jeunesse. каждого из нас. Protège chacun d'entre nous. Помоги нам. Aide-nous. Помоги нам Aide-nous. иметь осознание, Et être là, avoir la reconnaissance. что мы имеем вокруг себя облако свидетелей. Et que nous avons tout autour de nous un nuage de témoins. Для любого поприща Pour chaque мы cheminement, можем посмотреть среди этого множества nous pouvons regarder parmi tous ces premiers exemples. что-то, которое похоже на нас. Il y a quelqu'un qui est l'exemple qui est proche de Но nous. даже во всем этом Mais même en cela, каждое поприще отличается. chaque cheminement est différent. Помоги нам пройти свое поприще. Aide-nous à passer, à marcher selon notre cheminement. Помоги мне пройти мое поприще. Aide-moi à marcher selon mon cheminement, Господи Боже. Seigneur Dieu. Потому что если я буду на моем поприще, Parce que si je serai sur mon cheminement, буду уповать на Тебя, je veux faire confiance буду à toi, смотреть на Тебя, je veux te regarder то я получу обещанное et от je Тебя. veux recevoir ce qui a été promis. Потому что я на моем поприще. Parce que je suis sur mon cheminement. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Прославляем Тебя. Nous t'élevons. Поклоняемся Тебе. Nous t'adorons. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire Слава à Богу, Dieu. Святый Божий. Бог верен. Dieu Бог est хороший, fidèle. и Он с Dieu нами. est bon, Amen. il est avec nous. Пусть это слово укрепит нас. Et que cette parole nous fortifie. Пусть это слово ободрит нас. Et que cette parole nous encourage. Всегда, никогда не будьте на обочине. Иисус не есть обочина, Иисус есть путь. Ne sois jamais sur le trottoir. Jésus est le chemin. Но мы знаем с вами, Nous savons avec vous, что какая бы ни была ширина пути, peu importe la largeur du chemin, есть всегда обочина. il y a toujours des trottoirs. Какая она была бы шире, этот путь, Peu importe de la largeur, есть обочина. il y a toujours. Нам нужно les оставаться trottoirs. на пути. Nous devons demeurer sur le chemin, Не на обочинах, pas sur les territoires, на пути. sur le chemin. Путь – это chemin. Христос. C'est le Christ. Иисус сказал, я есть путь. Jésus a dit que moi je suis le chemin. Это не сказал
не сказал Фома, не сказал Матфей, не сказал Иоанн, не сказал Павел, никто. Иисус сказал, я есть путь. C'est pas Fama qui l'a déclaré, c'est pas Matthieu, c'est pas Jean, c'est Jésus qui a dit que je suis le chemin. Нам нужно оставаться только Христос учил. Nous avons besoin de demeurer comme le Seigneur a Держаться enseigné, этим учением. de conserver cet enseignement. Аминь. Amen. И это наше время также для приношения и пожертвования. C'est notre temps des aumônes et des offrandes. Точно так же, De la même façon, говоря о пожертвованиях, parlons des offrandes. я могу сказать, Je peux ne pas dire. я могу сказать. Je peux dire. Иногда мы, знаете, ты жертвуешь, Parfois, tu sais, и ты ждешь, tu attends. и ты, знаешь, думаешь, как? dis Я же comment? жертвую, я Je же sais, даю. je donne. Почему нет? Почему? Pourquoi non? Есть у меня ответ для тебя. J'ai une réponse Есть pour toi. ответ. J'ai une réponse. Я не знаю. Je ne sais pas. Я знаю один ответ. который Je есть. connais une seule réponse. Терпение нужно продолжать верить Богу дальше. И всё. La patience, la persévérance continue à être Аминь. fidèle à Dieu. Нужно Amen. продолжать верить, что то, что ты делаешь, оно работает. Et il faut continuer à croire que ce que tu fais, ça travaille. Возможно, нужно какие-то вещи исправить. Peut-être il faut changer В certaines твоем choses понимании веры dans ta твоем compréhension de la foi, мышлении dans ta нужно réflexion. исправить. Et il faut changer. Но Mais сам принцип, что даяние, lui-même, le principe de donner, это принцип Божий. c'est un principe de Dieu. Дайте и дастся вам. Donnez et il vous sera donné. Аминь. Amen. Приносите в дом мой. Apportez à ma maison. Это принципы. Ce sont des Сеня и жатва не прекратится. Это La принцип. sémence et la récolte ne vont pas s'arrêter. Пусти хлеб свой по водам. По истечении некоторого времени она к тебе вернется. Это принципы. Laisse ton pain sur les eaux après un certain temps. Какие-то детали могут меняться. Et les Но détails peuvent принципы changer. остаются неизменными. Les principes demeurent immuables. Итак, Et voilà. поэтому продолжай быть верным Богу в даяниях. Continue à demeurer fidèle à Dieu dans les aumônes et les offrandes. Продолжай быть верным Богу в десятины. Continue à être fidèle à Dieu dans les dîmes. Не как закон. Pas comme les lois. Потому что десятина не была законом, как изначально. Parce que la dîme n'est pas la loi comme au début. И очень часто об этом говорят, почему и так далее. Но поверьте мне, есть много вещей у евреев, которые об этом не учили, потому что это уже было их. То есть их надо было об этом учить. Vous savez, il y a beaucoup de choses que les Juifs avaient, que c'était leurs choses qu'on n'a plus enseigné sur ça. Как бы люди не пытались мне приводить Лука 23:23, Comme les gens n'ont pas voulu me convaincre avec Luc 23. но я и на французском языке так читаю, и на русском также что читаю. Et en français, je lis la même chose, et en russe, Что c'est la горе même chose. вам, что вы переносите из того, из этого, но вы забыли это. То есть там же так явно, то есть это же русский язык, я так... И на французском то же самое, то есть идея какого, что то, что вы делаете, это правильно, но это не самое важное, есть важно это. Но они говорят, что это нельзя делать. Хорошо, поэтому святые Божьи люди, Voilà pourquoi les saints de Dieu, когда мы даем, quand nous donnons, мы даем Богу. nous donnons à Dieu. Мы испытываем Бога в этом. Et en ce moment, nous mettons Dieu à l'épreuve. Но наше испытание Богу не в том, что Бог ты не есть Бог. Просто мы испытываем на самом деле свою верность Богу, но не Бога как такового. Mettons Dieu à l'épreuve, ce n'est pas Dieu que nous sommes en train de mettre à l'épreuve, mais nous sommes en train de mettre à l'épreuve notre foi. Аминь. Amen. Поэтому, если вы жертвуете онлайн, Voilà pourquoi, si vous s'aimez en ligne, через Интерак, au travers или d'Interact, здесь прямо вы можете жертвовать, ou bien ici vous pouvez s'aimer, я скажу так, je dirais, служение Богу servir l'Éternel, это даяние. c'est donner. Читай всю Библию. Lis toute la Bible, Принцип, через который Бог открылся нам, les principes au travers desquels Dieu nous est révélé, это дать. c'est donner. Бог дал жизнь. Dieu a donné la vie. Бог дал Иисуса. Dieu a donné Бог Jésus-Christ. дал тебе благодать. Dieu t'a donné la Бог дал. grâce. То есть, Dieu a donné. когда ты смотришь все в Quand Боге, tu regardes tout là, главный принцип в le борьбе с Богом principe principal par rapport à это Dieu, дать. c'est donner. В жизни Dans la vie, я могу прийти к тебе. je peux venir chez toi, Если даже плакать, могу плакать с тобой. je peux même pleurer avec toi. Поверь. Crois-moi. Потому что когда ты плачешь о своем,
Parce que quand tu pleures de tes choses, я могу вспомнить о своем и je peux aussi плакать. me rappeler de mes choses à moi et pleurer. И ты видишь мои слезы, Et tu verras mes ты larmes. думаешь, я плачу за себя. Tu penses que je pleure pour toi. Возможно, я плачу за себя. Peut-être je pleure pour mes choses Но à я moi. могу тоже плакать за себя. Mais je peux également pleurer également pour tes choses. Прийти, помолиться, Mais venir et prier. если был бы такой закон. Et s'il y avait, entre guillemets, Допустим, ce вот, genre de Бог loi, установил закон. que Dieu a mis une loi, Кто не приходит на молитву, que celui qui ne vient pas à la prière, тот платит деньги. celui-là paye l'argent. Поверьте, Crois-moi. молитвенные залы были бы наполнены. Et toutes les salles de prière devraient être remplies. Потому что Parce que вот взять и дать, prendre et donner, люди, я приду, я помолюсь, я постою, je vais но prier, je vais взять mettre и debout. дать. Mais prendre et Это donner, проблема. c'est И un Бог problème. Mais Dieu, свою любовь son amour, доказал тем, что сделал, a démontré en quoi отдал. il a Не donné. говори мне о любви к Богу, если ты не даешь. Ne parle pas de l'amour de Dieu si toi tu ne donnes pas. Вот поймите, ладно, хорошо, служение Богу, это такое, знаете, я могу пойти. Это не радикализм, это, ну, как его, это понимание принципа. C'est la compréhension des principes. Везде, где ты видишь о Боге, Partout quand on parle de Dieu, есть даяние всегда. il y a toujours Где Бог, donné. всегда есть даяние. Là où il y a Dieu, il y a toujours Он le дает fait тебе de здоровье. donner. Il te donne la Он дает santé. тебе зрение. Il te Он donne la дает тебе vie. дыхание. Il te donne la respiration. Ну все, Он дает, Il все. te donne tout. Бог даяние, Бог равно Dieu даяние, donne. Бог равно даяние. Dieu donne. Аминь. Amen. Господь, мы благодарим за эти финансы, Seigneur, nous te remercions pour tes finances которые здесь есть. qui sont ici. И также будут те, которые онлайн жертву люди поддерживают. Et ceux qui s'aiment ou soutiennent en ligne. Господи Боже, Seigneur Dieu, спасибо Тебе, что Ты заботишься о нас. merci que tu t'occupes de nous. Господь, Ты даятель. Seigneur, tu es celui qui donne. Ты даятель. Tu es celui qui donne. Даже о финансах Même parlons des finances. написано, Il est écrit, что дающий семя сеющему. toi qui donnes la sémence au Ты semeur. даешь семя. Toi, tu donnes la sémence. И какое мы имеем право удерживать это семя? Et quel est le droit que nous avons pour retenir Ты cette даешь sémence? семя сеющему. Tu donnes la sémence au semeur. Господи, научи нас Seigneur, enseigne-nous быть теми, d'être которые ceux-là дают. qui donnent. Не которые только говорят, Pas ceux qui parlent seulement. которые дают. Mais ceux qui Потому donnent. что Бог, Ты даятель. Parce que Dieu, tu es celui Ты qui donne. дал Иисуса. Tu as donné Ты не Jésus-Christ. просто обещал. Tu n'as pas Ты не просто juste сказал, что у promis. меня есть сын. Tu n'as pas dit Ты говоришь, seulement у tu as меня un fils. сын есть, но я его Tu as отдаю. dit, j'ai un fils et И je vous le Библия говорит, что donne. Бог доказал, показал свою любовь. Et la Bible déclare que Dieu a démontré, il a Потому что montré ты son exemple. знал, Parce que tu savais что человеку нужно будет доказать что-то. que pour l'homme, il fallait Нужно démontrer, будет показать. il fallait montrer. И ты учишь нас так же, Et tu nous чтобы enseignes любовь également к тебе et que мы l'amour могли vers toi, доказывать et que так nous же, pouvons показывать démontrer, так же le тем, montrer. что мы делаем, Le Господь, fait que тем, nous что мы faisons, отдаем, ce que nous не donnons. к себе берем, но Pas мы nous prenons от vers себя toi, mais de nous, отдаем. nous donnons. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы прославляем Твое Et имя. nous élevons ton nom. О, благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Nous te Спаситель. remercions, Спасибо Sauveur. Тебе. Merci. Превозносим Тебя. Nous élevons. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, благослови наш народ. Seigneur, bénis notre peuple. Да, Господь. Oui, В Seigneur. тех местах, Dans где les есть гонение endroits на христиан, là où les chrétiens ont des problèmes, где есть сильное гонение на христиан, là où Господи les Боже. problèmes sont, les Есть chrétiens sont страны, где persécutés, просто их мучают. là où on les fait Есть souffrir, страны, где аккуратно начинают их истреблять il y a просто. les pays là où on commence Есть à les страны, toucher, где, Боже, систематически просто их закрывают в тюрьмах. et il y a des pays là où Забирают в systématiquement on les здание. met Все en это, Господи prison, Боже, on мы prend, ходатайствуем за nous Твой народ. prions pour ton Мы peuple. ходатайствуем за эти народы, Господи Боже. Nous prions Мы pour стоим eux. в проломе за наших братьев и nous сестер в nous этих mettons dans странах, la Господи prière pour Боже. nos frères et sœurs. Господь, да будет особенная благодать Твоя для Seigneur, них. qu'il y ait une grâce Среди множества этих трудностей, au travers de tous ces чтобы Твоя difficultés, благодать преизобилила в их жизнь, в их служении. et que ta grâce soit en abondance dans leur vie, dans leur Спасибо Тебе, ministère. Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит вас, каждого. nous bénisse. Иисус на троне. Jésus est sur le trône. Иисус на троне. Jésus Аминь. est sur son Пусть trône. благодать нашего Господа Иисуса Христа, Que la любовь grâce de Бога notre Отца Seigneur и Jésus-Christ, общение Святого Духа будет со всеми нами. L'amour de notre Père Аминь. et la communion du Слава Богу. Saint-Esprit Аминь.